Так, пацаны, что показываю, чем сегодня занимаемся. Напоминаю, что мы готовим этого дафа на продажу. И смотрите, на каждом дафе есть вот такое вот больное место. Вот у них слабое такое место. Вот эти вот держатели для подкрылка в этих 4 штуки. Тут 2 и на той стороне 2. Вот, это у них постоянно. Это оно вот так вот лущится. Вы поняли? Вот такая облазит краска в первую очередь. Из-за того, что оно алюминиевое или какой-то сплав, я не знаю. Сейчас я это все буду снимать. И сейчас я это все отвезу обратно на пескоструй. И это все мы в порошковую краску сделаем, так как мы делали э, кронштейн для запаски. Я их сейчас 4 штуки снимаю. Вот уже этот оттянул. И повезу на пескоструй и на покраску. И все у нас. Вот видите? Оно все получилось, то есть это свежий дав 2018 года, но вот эти вот штуки, я все давы, которые знаю, блин, посмотрите, о, смотрите, могу взять коло так вот вещать, и хоть новые, хоть старые дафы, у них всегда эта история с этими держателями возникает. Поэтому я сейчас снимаю их и везу их на пескострой и на порошковую покраску для того, чтобы восстановили эти кронштейны. Мы их поставили и все было уже в идеале. Поэтому подписывайтесь на наш канал, смотрим дальше, как мы будем готовить этого дафа на продажу. И вплоть буду все показывать до его продажи, как он продастся.